Здравствуй, мой дружочек. Сегодня я расскажу сказку «Бармалей». Маленькие дети, ни за что на свете не ходите в Африку гулять. В Африке акулы, в Африке гориллы, в Африке большие злые крокодилы. Будут вас кусать, бить и обижать. Не ходите, дети, в Африку гулять. В Африке разбойник, в Африке злодей, в Африке ужасный Бармалей. Он бегает по Африке и кушает детей. Гадкий, нехороший, жадный Бармалей. И папочка, и мамочка под деревом сидят. И папочка, и мамочка детям говорят: Африка ужасна, да-да-да. Африка опасна, да-да-да. Не ходите в Африку, дети, никогда. Но папочка и мамочка уснули вечерком, а Танечка и Ванечка в Африку бегом. Вдоль по Африке гуляют, фиги-финики срывают. Ну и Африка, вот так Африка. Оседлали носорога, покатались немного. Ну и Африка, вот так Африка. Со слонами на ходу поиграли в чехарду. Ну и Африка, вот так Африка. Выходила к ним горилла, им горилла говорила, говорила им горилла, приговаривала. Вон акула, каракула, распахнула злую пасть. Вы, какули-каракули, не хотите ли попасть прямо в пасть? Нам акула-каракула нипочем, нипочем. Мы акулу-каракулу кирпичом, кирпичом. Мы акулу-каракулу кулаком, кулаком. Мы акулу-каракулу каблуком, каблуком. Испугалась акула и со страху утонула. По делам тебе, акула, по делам. Но вот по болотам огромный идет и ревет бегемот. Он идет по болотам и громко ревет. А Таня и Ваня хохочут, бегемотово брюхо щекочут. Ну и брюхо, что за брюхо, замечательное! Не стерпел такой обиды бегемот, убежал за пирамиды и ревет, Бармалея, Бармалея громким голосом зовет. Бармалей, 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 выходи, Бармалей, поскорей, этих гадких детей, Бармалей, не жалей, Бармалей, не жалей. Таня, Ваня задрожали, Бармалея увидали. Он по Африке идет, на всю Африку поет. Я кровожадный, я беспощадный, я злой разбойник Бармалей. И мне не надо ни мармелада, ни шоколада, а только маленьких, да очень маленьких детей. Он страшными глазами сверкает, он страшными зубами стучит, он страшный костер разжигает, он страшное слово кричит. Карабас, Карабас, пообедаю сейчас. Дети плачут и рыдают, Бармалея умоляют. Милый, милый Бармалей, смилуйся над нами. Отпусти ты поскорей к нашей милой маме. Мы от мамы убегать никогда не будем. И по Африке гулять навсегда забудем. Милый, милый людоед, смилуйся над нами. Мы дадим тебе конфет, чаю с сухарями. Но ответил людоед: нет. И сказала Таня Ване: посмотри, в аэроплане кто-то по небу летит. Это доктор, добрый доктор Айболит. Добрый доктор Айболит к Тане Ване подбегает, Таню Ваню обнимает и злодею Бармалею
улыбаясь, говорит: «Ну, пожалуйста, мой милый, мой любезный Бармалей, развяжите, отпустите этих маленьких детей». Но злодей Айболита хватает и в костер Айболита бросает. И горит, и кричит Айболит: «Айболит, Айболит, Айболит!» А бедные дети под пальмой лежат, на Бармалея глядят и плачут, и плачут, и плачут. Ну вот из-за Нила горилла идет, горилла идет, крокодила ведет. Добрый доктор Айболит крокодилу говорит: «Ну, пожалуйста, скорее проглотите Бармалея, чтобы жадный Бармалей не хватал бы, не глотал бы этих маленьких детей». Повернулся, улыбнулся, засмеялся крокодил и злодея Бармалея словно муху проглотил. Рада, рада, рада детвора заплясала, заиграла у костра. Ты нас от смерти спас, ты нас освободил, ты в добрый час увидел нас, о добрый крокодил. Но в животе у крокодила темно и тесно и уныло. И в животе у крокодила рыдает, плачет Бармалей: «О, я буду добрей, полюблю я детей, не губите меня, пощадите меня, о, я буду, я буду, я буду добрей». Пожалели дети Бармалея. Крокодилу дети говорят: «Если он и вправду сделался добрее, отпусти его, пожалуйста, назад. Мы возьмем с собою Бармалея, увезем в далекий Ленинград». Крокодил головою кивает, широкую пасть разевает, и оттуда, улыбаясь, вылетает Бармалей, а лицо у Бармалея и добрее, и милее. Как я рад, что поеду в Ленинград. Пляшет, пляшет Бармалей, Бармалей, буду я добрей, да добрей. Напеку я для детей, пирогов и кренделей, кренделей. По базарам, буду я гулять, буду даром пироги я раздавать, кренделями, калачами ребятишек угощать. А для Ванечки и для Танечки будут у меня мятные прянички. Пряник мятный, ароматный, удивительно приятный. Приходите, получите, ни копейки не платите, потому что Бармалей любит маленьких детей, любит маленьких детей. Сказка Мойдодыр. Одеяло убежало, улетела простыня, и подушка, как лягушка, ускакала от меня. Я за свечку, свечка в печку, я за книжку, та бежать и в припрыжку под кровать. Я хочу напиться чаю, к самовару подбегаю, а пузатый от меня убежал, как от огня. Что такое? Что случилось? Отчего же все вокруг завертелось, закружилось и помчалось колесом? Утюги за сапогами, сапоги за пирогами, пироги за утюгами, кочерга за кушаком, все вертится и кружится и несется кувырком. Вдруг из маминой из спальни, кривоногий и хромой, выбегает умывальник и качает головой. «Ах ты гадкий, ах ты грязный, неумытый поросенок! Ты чернее трубочиста, полюбуйся на себя. У тебя на шее вакса, у тебя под носом клякса, у тебя такие руки, что сбежали даже брюки, даже брюки убежали от тебя». Рано утром на рассвете умываются котята,
И мышата, и утята, и жучки, и паучки. Ты один не умывался, и грязнюлею остался. И сбежали от грязнули и чулки, и башмаки. Я великий умывальник, знаменитый Мойдодыр, умывальников начальник и мочалок командир. Если топну я ногою, позову моих солдат, в эту комнату толпою умывальники влетят и залают, и завоют, и ногами застучат, и тебе головомойку неумытому дадут, прямо в мойку с головой окунут. Он ударил в медный таз и вскричал: «Карабарас!» И сейчас же щетки затрещали, как трещотки, и давай меня тереть, приговаривать: «Моем трубочисто, чисто. Будет трубочист, чист. Тут и мыло подскочило, и вцепилась в волоса, и юлила, и мылила, и кусала, как оса. А от бешеной мочалки я помчался, как от палки, а она за мной, по садовой, по сеной. Я к Таврическому саду перепрыгнул через ограду, а она за мною мчится и кусает, как волчица. Вдруг навстречу мой хороший, мой любимый крокодил. Он с Татошей и Кокошей по аллее проходил и мочалку, словно галку проглотил. А потом как зарычит на меня, как ногами застучит на меня. «Уходи-ка ты домой», — говорит, «да лицо свое умой», — говорит, «а не то, как налечу», — говорит, «растопчу и проглочу», — говорит. Как пустился я по улице бежать, прибежал я к умывальнику опять. Мылом умывался без конца, смыл и ваксу, и чернила с неумытого лица. И сейчас же брюки так и прыгнули мне в руки, а за ними пирожок, ну-ка съешь меня, дружок. А за ним и бутерброд подбежал и прямо в рот. Вот и книжка воротилась и тетрадь, и грамматика пустилась с арифметикой плясать. Тут великий умывальник, знаменитый Мойдодыр, умывальников начальник и мочалок командир, подбежал ко мне танцуя и целуя говорил: «Вот теперь тебя люблю я, вот теперь тебя хвалю я, наконец-то ты, грязнуля, Мойдодыру угодил. Надо умываться по утрам и вечерам, а нечистым трубочистам стыд и срам, Да здравствует мыло душистое и полотенце пушистое, и зубной порошок, и густой гребешок. Давайте же мыться, плескаться, купаться, нырять, кувыркаться в ушате, в корыте, в лохане, в реке, в ручейке, в океане, и в ванне, и в бане, всегда и везде вечная слава воде». Сказка «Телефон». У меня зазвонил телефон. Кто говорит? Слон. Откуда? От верблюда. Что вам надо? Шоколада. Для кого? Для сына моего. А много ли прислать? Да пудов этак 5 или 6. Больше ему не съесть, он у меня еще маленький. А потом позвонил крокодил и со слезами просил: «Мой милый, хороший, пришли мне калоши, и мне, и жене, и Татоше». Постой, не тебе ли на прошлой неделе я выслал 2 пары отличных калош? Ах, те, что ты выслал на прошлой неделе, мы давно уже съели и ждем, не дождемся,
когда же ты снова пришлешь к нашему ужину дюжину новых и сладких калош? А потом позвонили зайчатки. Нельзя ли прислать перчатки? А потом позвонили мартышки. Пришлите, пожалуйста, книжки. А потом позвонил медведь. Да как начал реветь. Погодите, медведь, не ревите, объясните, чего вы хотите. Но он только му да му, а к чему, почему, не пойму. Повесьте, пожалуйста, трубку. А потом позвонили цапли. Пришлите, пожалуйста, капли. Мы лягушками нынче объелись, и у нас животы разболелись. А потом позвонила свинья. Нельзя ли прислать соловья? Мы сегодня вдвоем с соловьем чудесную песню споем. Нет, соловей не поет для свиней. Позови-ка ты лучше ворону. И снова медведь. О, спасите моржа! Вчера проглотил он морского ежа. И такая дребедень целый день. Динь-делень, динь-делень, динь-делень. То тюлень позвонит, то олень. А недавно две газели позвонили и запели. Неужели в самом деле все сгорели карусели? Ах, в уме ли вы газели? Не сгорели карусели, и качели уцелели. Вы б газели не галдели, а на будущей неделе прискакали бы и сели на качели-карусели. Но не слушали газели и по-прежнему галдели. Неужели в самом деле все качели погорели? Что за глупые газели? А вчера поутру кенгуру. Не это ли квартира Майдадыра? Я рассердился, да как заору. Нет, это чужая квартира. А где Майдадыр? Не могу вам сказать. Позвоните по номеру 125. Я 3 ночи не спал, я устал. Мне бы заснуть, отдохнуть. Но только я лег, звонок. Кто говорит? Носорог. Что такое? Беда, беда. Бегите скорее сюда. В чем дело? Спасите. Кого? Бегемота. Наш бегемот провалился в болото. Провалился в болото? Да. И ни туда, ни сюда. О, если вы не придете, он утонет в болоте. Умрет, пропадет бегемот. Ладно, бегу. Если могу, помогу. Ох, нелегкая эта работа. Из болота тащить бегемота. Муха-цикатуха. Муха-цикатуха, позолоченное брюхо, муха по полю пошла, муха денежку нашла. Пошла муха на базар и купила самовар. Приходите, тараканы, я вас чаем угощу. Тараканы прибегали, все стаканы выпивали, а букашки по 3 чашки с молоком и крендельком. Нынче муха-цикатуха именинница. Приходили к мухе Блошке, приносили ей сапожки, а сапожки непростые, в них застежки золотые. Приходила к мухе бабушка-пчела, мухе-цикатухе меду принесла. Бабочка-красавица, кушайте варенье, или вам не нравится наше угощенье? Вдруг какой-то старичок-паучок нашу муху в уголок поволок, хочет бедную убить, цикатуху погубить. Дорогие гости, помогите, паука-злодея зарубите, и кормила я вас,
и поила я вас. Не покиньте меня в мой последний час. Но жуки-червяки испугались, по углам по щелям разбежались, тараканы под диваны, а козявочки под лавочки, а букашки под кровать не желают воевать. И никто даже с места не сдвинется. Пропадай, погибай, именинница. А кузнечик, ну совсем как человечек. Скок, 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 за кусток, под мосток и молчок. А злодей-то не шутит, руки-ноги он мухи веревками крутит, зубы острые в самое сердце вонзает и кровь у нее выпивает. Муха криком кричит, надрывается, а злодей молчит, ухмыляется. Вдруг откуда-то летит маленький комарик, и в руке его горит маленький фонарик. Где убийца? Где злодей? Не боюсь его когтей. Подлетает к пауку, саблю вынимает и ему на всем скаку голову срубает. Муху за руку берет и к окошечку ведет. Я злодея зарубил, я тебя освободил, и теперь, душа девица, на тебе хочу жениться. Тут букашки и козявки выползают из-под лавки. Слава, слава комару, победителю! Прибегали светляки, зажигали огоньки. То-то стало весело, то-то хорошо. Эй, сороконожки, бегите по дорожке, зовите музыкантов, будем танцевать. Музыканты прибежали, в барабаны застучали. Бом-бом-бом-бом пляшет муха с комаром, а за нею клоп-клоп сапогами топ-топ. Козявочки с червяками, букашечки с мотыльками, а жуки рогатые, мужики богатые шапочками машут, с бабочками пляшут. Тарара, тарара, заплясала мошкара, веселится народ, муха замуж идет за лихого, удалого, молодого комара. Муравей, муравей, не жалеет лаптей, с муравьихою попрыгивает и букашечкам подмигивает. Вы букашечки, вы милашечки, тара-тара-тара-тара-таракашечки. Сапоги скрипят, каблуки стучат. Будет мошкара веселиться до утра. Нынче муха-цикатуха именинница.